ГСП онлайн. Городские новости сейчас. В Ухте прошла правовая инспекция республиканской организации «Аппарель». Общество занимается защитой прав людей с инвалидностью. Зачастую маломобильные граждане хотят быть полноценными участниками общественной жизни. Жаль, что город не всегда готов исполнить их чаяния. Ухта, к сожалению, хоть и пытается стать максимально доступной, пока сильно не дотягивает. Активисты из Сыктывкара проверили объекты на так называемой дорожной карте. По учреждениям культуры всего на карте объектов обозначено 2 объекта, оба недоступны для всех категорий инвалидов. Здравоохранение. На карте обозначено 28 объектов, из которых 2 доступны всем категориям. То есть остальные 26 либо недоступны на колясках, либо недоступны другим категориям. 18 объектов из 28 здравоохранения доступно только людям с умственными нарушениями. Для колясочников и опорников доступно 3 объекта. Хорошо, если рядом оказываются помощники, а если их нет, человек на коляске не сможет попасть даже в администрацию муниципалитета, чтобы решить свои насущные проблемы или, к примеру, попасть на прием к чиновнику. Да и развлечения едва ли доступны. Так проверку «Аппарели» не прошел Дворец культуры. Пандус не соответствует нормативам, большой угол наклона сразу на проезжую часть, что из-за крутого наклона пандуса может привести к аварии с участием инвалида на коляске. Крутой пандус, скользкое покрытие, отсутствие перил на лестнице. Недочеты нашлись и в детской больнице. В 2017 году там оборудовали санузлы для людей с проблемами опорно-двигательного аппарата. Стоил ремонт 200 тысяч рублей. Только туда колясочнику попасть – глобальная проблема. Помещения малые, в них масса сантехнического оборудования, что попросту лишает такой туалет его функционала. Инвалидом воспользоваться не сможет. Такая же проблема в учебном центре УВИСТ. В 2015 году его оснастили для доступа инвалидов. Только кнопка для вызова сотрудника, который должен открыть дверь для колясочника, оказалась нерабочей.